Дамы и господа, вашему вниманию заключительный поединок супертяжелой весовой категории. Схема боя 5 раундов по 3 минуты. И в синий угол ринга приглашается боксер из Соединенных Штатов Америки, команда «Американские нокауты» Махамед Сала. приглашается боксер команды украинские атаманы Ростислав Архипенко команда лучше для заказов и отважных потила воедино в себе воинов бесстрашных против по духу бедовых Чего радости битвы на задний шагу Любой из них продемонстрирует свою отвагу Команда украинских атабанов уже здесь, живущая по принципам, без вещей Заложен венок, этот поиски дух Ведь предков имена произноси боялись слух С настроен мощным они приходят сам И ни один ни разу не сказал, что он устал Каждый день до последнего капли пота С утра до вечера идет тяжелая работа Понюхавшие пороху и знающие привкус Они сбивали кулаки, превозмогая боли Все как один сильные тут духи, детка слабый духом Привыкли верить только делу и не верить слухам Из веры в сердце под флагом желто синий Из гордости за они не черпают свою силу Дух закален количеством из поединков Как мол, я не они чувствуют соперника слабинку Друг друга каждый как родного брата уважает И этот

Ролан Юхаш, Венгрия. Ясар Чинар, Турция. Рефери в ринге Рахтимжан Рузбаев, Казахстан. Ринге ринга Регионер американских нокаутов из Швеции. Возраст 29 лет. Рост 198 сантиметров. Вес 108 килограмм 200 граммов. Это его первый бой за команду Соединенных Штатов Америки шестикратный чемпион Швеции Махамед Сала. В красном углу ринга супертяжеловес украинских атаманов из Киева. Представитель армейской школы бокса. Возраст 22 года. Рост 183 сантиметра. Вес 95 килограммов 600 грамм. Серебряный призер чемпионата Украины 2012 года, победитель всеукраинского турнира «Олимпийская надежда-2011», победитель международных турниров «Класса», герой ответной полуфинальной встречи Украина-Италия прошлого сезона, добывший решающий балл и путевку в финал украинских атаманов Ростислав Архипенко! Ви все почули. Герої півфінальної зустрічі Ростислава Архипенко. Не будемо казати, що саме він вивів від нас у фінал так, тому що там вся команда працювала. Тоді сенсаційно історично у Києві у заповненому палаці спорту ми перемогли італійців з рахунку 5-0, потрапили у фінал. Ну і взагалі, Ростислав Архіпенко, 22-річний, як ви почули, представник київської школи боксу. Ну, мабуть, боксував, знай сильнейшего, так, Вячеслав? Филипп кругович Клементе Руссо, Матео Мадунья, Тони Йока, ну и, извечайно, Руслан Мурсатаев. Ну и практически все поединки, как и этот с участием Архипенко, можно называть битва Давида с Голиафом. Давид, естественно, у нас... Э Ростислав намного меньше. Вы слышали его антропометрии. Сегодня уже всего лишь 95 килограммов. Метр восемьдесят рост. И многие говорят о том, что ну не супертяж он, это не его дивизион, лучше бы хотя бы до 91 килограмма он выступал. Но это желание самого Ростика, он хочет быть супертяжем, он хочет выступать в этой категории, он привык, что соперники его всегда, практически всегда Намно, намного тяжелее, намного больше, но этого не, ему не мешает и мы видим, как хорошо он начинает первый раунд, центр ринга держит, у нас швед, огромный двухметровый, швед, тяж. Так, Вячеслав. справжний швед, ну понятное дело, что родители его Эмигранты, скорее всего, из какой-то африканской страны. Шведы знают сборную Украины на разных международных соревнованиях. Его видели, ну, так в двух словах сказали, что, в общем-то, он не режимник. В принципе, это видно его и по его физической форме. Ну, снова же таки, вага, зрист, а лишь сила удара Вячеслава. И снова же таки, если вспомнить соперников Архипенко, почти все были выше за него. И про всех мы казали, что тут следует дивиться за ударом. Але Архипенко рухается на ногах, работает против соперника, и так само мая серьезный пострел. Серьезный пострел из левой руки Шульга Архипенко. Ну и что вот уже можно отметить, это то, что Сала знает, как боксировать против Левши. Грозное у него оружие. Мы видим удар правый снизу. Нужно его остерегаться. Ну и вообще... Когда боксируешь против леши почаще нужно пробивать справа. Об этом знает сала. Ростик у нас. Левша работает сейчас на отходах, смещается. Бой нервный. Не так все легко начинается. Але завжди. Архипенко, який би не був, кремезним суперник. Щоб не казали, постійно йде вперед. Не зупиняється. Хоча ось і може віддати, в принципі, центр ринга. Ле постійно і правильно робить і одразу згадується бій з кремезним Хорговічем. Також перший тут у Києві. Тоді перший тур був для українських атаманів. Так само в, в, вийшов і Архипенко. Тоді перший із Хевівейту і боксував проти Хорговича дуже високого. І так само все правильно робив. Так само пірнав під руку. Хорошо канцовка за українцем. Посмотрим, что там сейчас выставят э, судьи. Смотрим на повторах. Видим, входит в размены. Вот особенно нужно следить за правой рукой. Ростику тут так на грани несколько раз пробил. Сала чуть было ниже пояса не пробил. А вот и результат. Первый раунд отдают Мухаммеду Сала. Да, не просто-непросто не просто начинается бой для Ростика. Но на самом деле, если кто помнит, многие бои Ростика были достаточно ровными, конкурентными. И в некоторых он должен был быть победителем, но почему-то поднимали руку соперников. К сожалению. Но в любом случае, держим кулаки за Ростика. и Надеемся, что сейчас он все-таки сумеет адаптироваться. К этому огромному оппоненту знайдет в нем слабые места. І все-таки добудет такую нужную п'яту победу. Очень хочется выиграть в сухую. І повторити, все ж таки, успіх минулого сезону. Ми про це вже нагадували, але можливо і забувати слід про той успіх, тому що ці ну, вже три раунди, чотири. Із цим раундом попереду. із за цим правильно кремезним шведом. які потрібно Архипенко відпрацювати 5 раунде на ногах, так? Да, но ну действительно, хоть и назвали не режимником а Сала, судя по всему, так оно и есть. Кто-то даже сказал, что на соревнованиях разных он был замечен, там ходил, в общем, по клубам с девчонками и так далее. Поэтому, в общем-то, никаких громких достижений у него и нет на международных аренах. Но очень боксер неплохой. Видим, хорошие у него задатки. И только вот, возможно, из-за такого нормального подхода к тренировкам, должного должному подходу к, к своей подготовке, он, в общем-то, ничего еще не достиг. Ну і ще до тренування Архипенка так можемо сказати, що в принципі то останні півроку Ростік працює без свого тренера, без Золотарьова, який є головним тренером збірної Азербайджану. Так, да, Ми його, кстати, бачили на рингах, на чемпіонаті міра. Ну, тому зрозуміло. Від зборів до зборів. І якщо ні, то саме з працює Ростислав Архипенко. Но останні остание 2-3 тижні, зрозуміло, на заїзді вони були з українськими атаманами. Ну, напомните, кстати, хто такой Владимир Золотарев? хто не знає, это один із перших тренерів братів Кличко. Клинч. Долгий-долгий клинч, который не разводит у нас рефері. Ти Ты знаешь, были удары в потилицю, які Не помечал, чему с арбитр, про итогу. Які... Не могут молчать Наши тренеры. Пошел Ростик. вперед. А Ростик уже рукою. знает, что сейчас будет удар по, да. по затылку. Закрывает его. Хотел туда пробивать. Сала грязнули такой грязный соперник. Много запрещенных приемов в его исполнении. Ну, на какие на требует отвечать и так не тем самым, а блучным ударом. Еще и робить. Архипенко. Второй раунд. Будем сподеваться он вырывая. Душа, Перко активный. там вышел на среднюю дистанцию. Тут, к сожалению, много клинчев. Инициатором которых, в общем-то, является чаще Сала. Вот сейчас видно, как он держит. Ему не делают замечания. Давай, давайте, судьи. Шведа, так будем и представника а вот и запрещенные удары по затылку и по почкам. То есть тут дядя. Намеренно, намеренно пробивает. пробивает. не наказал, еще мы выгадываем и очень вболеваем. За наших, так? Нужно наказывать, конечно, этого сала. Время еще есть у Архипенко. Надеемся, что сейчас его. А, накачает, что, ну, что называется, психологически подскажет. Ну что, разошлись мнения судей. Двое отдали сала. Один отдал Архипенко. Но пока что мы проигрываем по, по итогам двух раундов. Но время еще есть. Три раунда впереди. Архипенко не сломается, однозначно. Ну и спражный характер, так, Денис Беринчик. Він слідкує, він також прийшов. Атаман слідкувати за ним, допомагати десь підказувати. Зараз спілкується з Володимиром Продіусом. Також він в составі збору українських атаманів вже заявлен. Так що ми його побачимо ще вперед. Ну і так само, як ми сьогодні це не останній бій на 2 плюс 2 сьогодні у хевівейті, тому що сьогодні ще боксує наш В'ячеслав Гласков наживо із Сполучених Штатів Америки. Одразу після завершення нашого вечора із Києва. Бій. Вячеслава Лоскова. Тоже бывшего сборника Украины, бронзового медалиста Олимпиады в Пекине, который штурмует супертяжелый вес в профиках. Посмотрим, что у него получится. Жалко, не будет он боксировать с Адамыком. Но в любом случае будем держать за него кулаки. Здесь, ну что, идет Уилсон. Сегодня Суперник Лоскова. Ну и Суперник Архипенко. Так. Идет вперед Архипенко, но, к сожалению, нарывается на контратаке Салам. который не боится атак украинца. Даже ценой пропущенных ударов наносит свои. Лы тримаешь, Вячеслава. Ну, левой рукой отрымая. Да, много-много грязной работы с его стороны. Но рефери там не делает так особо ему Поэтому тут только Архипенко должен адаптироваться. Прошел сейчас удар слева от него. Не выдерживает немножко украинец. Тоже нервы сдает. Вот так вот, я разгадал, вплево показал и с рукой вперед пішов Архипенко, и все правильно делал. И это, возможно, и есть Ключ до успеху в этом тому что, но. Ну, суперник не поспешает. Так, на ногах не намагается ничего выгода, тут треба выгадывать Архипенко. Тут ваш щось порады. Ну, Сала, в общем-то, логично действует. Он пользуется своей антропометрией, держится на дальней дистанции. Как только прорывается на ближнюю Архипенко, он тут же клинчует, вяжет, не дает ему боксировать. Но мы видели, вот один из коронных ударов Архипенко. Это апперкот на входе на ближнюю дистанцию. Жалко, вот с развитием не получается. Опять-таки из-за таких вяжущих действий оппонентов. Ну и как працюю зараз корпусом, творсом Архипенко. Ну и снова ж таки про суперника. Чтобы мы не казали, не такий же он и повильный руками. Да, ну и снова, снова запрещенные действия со стороны Но можно уже веда. Знимать бал суперника, что не поспешай робити рефери. Лояльный, лояльный рефери, да, много чего позволяет. Напомню, что в этой весовой категории, помимо Архипенко, заявлены заявлено еще пять супертяжей. Есть и легионеры. Бенквит Бенс из Венгрии. Ну и еще Четверо украинцев. Вот Егор Плевака, который представлял сборную Украины на последнем чемпионате мира. Вот этот момент, где сдали нервы у Ростика. Виктор Вихрист, также знакомый нам по предыдущим выступлениям за атаманов. Тоже будет представлять в этом сезоне нашу команду. Ну и Владислав Сиренко. Такой счет мы видим снова. Двое судей дают Сала, один отдает Архипенко. Да, картина, в общем-то, повторяется. Очень часто вот ситуации с Архипенко, когда судьи смотрят этот бой по-разному. К сожалению, двое, только двое. Вернее, только один отдал Архипенко, а двое остальных отдали. Сала. Так что шансов у Архипенко выиграть этот бой все меньше и меньше с каждым раундом. Но все равно будем держать за него кулаки и надеяться на его победу. Время еще есть. Это супер тяжелый вес и может произойти все что угодно. Швед не прост. Хоть он и не режимник, но задатки все-таки у него очень-очень. и -очень. -очень... Неплохие. Кто знает, если бы, конечно, он более ответственно подходил к своей подготовке, було бы с него в -то, больше толку. Прикоты пішли від Архипенко. Так, что підказка была из кутка нашого тренери також вони на секунду не залишають, так скажімо, Архипенка самого у ринзі. Постійно є підказки. Ну, і тут у залі також і українські атамани, і не лише всі підказують, намагаються підказати Архипенку. Чар ну все правильно знову ж таки обрав. Нічого не залишається як розривати цю дистанцію, не давати на витягнутій руці працювати супернику, салаху, але поки що це зробити важко. тяжело, тяжело, конечно, вот чего сейчас не хватает дростику, это такой многосерийные работы, комбинации нужны, а их нет, почему? потому что ну вот, врывается с одним ударом, а дальше э -э, руки, -крю руки, крюки, Сала просто его сдерживает. Да, битва Давида с Голиафом Пока что Давид проигрывает и притихли зрители во дворце спорта. Голиаф в Киеве. Точно був. Я ну, чуть сомневаюсь. Может и Давид не таким был. Но мы уже так иронизируем, но в любом случае бой сложный для Архипенко. А... Не сгадаешь, легких. Двубоев у Архипенко. Всі якісь зірки були тричі з італійцями боксував Архіпенко. Ну, дуже часто ти згадав, коли ми вигравали, наприклад, 4-0. І так вже, знаєш, останні двобої так судили Архіпенко, що здавалося, що так орбіти вирішили. Ну, вже 4-0 можна останні віддати і суперникам. Тому Архіпенко взагалі завжди було дуже важко. Так, да, і з тим же Матео Мадуньо можна було давати Архіпінка і. с казахами, с Русланом Мирсатаевым. Архипенко просто великолепно отбоксировал. И, по мнению многих, одержал тогда победу, но не отдали. С Климента Русса Руса также хорошо он провел бой тогда украинец. И Руса победил во многом благодаря судьям. Ну, не забываем, что всего лишь 22 года. Ростику он молодой. Пока еще он все хочет выступать в супер тяжелом весе. Хотя антропометрия его против. Напоминаем, метр восемьдесят три, девяносто пять килограммов. Ну, удар у Архипенко в этом раунде. Но ну, что еще нужно, чтобы перемогать в раунде? І комбінації ті з'явилися, які ти казав, що йде з одним ударом у другому раунді. Було таке, ось в цьому раунді третій-четвертий. Архипенко проходить під руку і вже з комбінацією проходить. Ну, але ж такого звалити, ти знаєш, ну, мабуть, хіба що стільчиком. 10-9. Всі троє суді дають Мохамеду Сала, і таким образом, победить Архипенко может только нокаутировав этого шведа. Финальная трехминутка. Напоминаем, что три очка у нас уже есть. по правилам ВСБ. Если проигравшая сторона выиграет хотя бы две встречи, то она получает один балл. Так что мы лишили американцев даже одного балла. У них ноль. Но, к сожалению, сухой победы у нас пока что не получается. И мне сдалось это прямой, короткий удар Видер Не такие зараз очи. знервование у Салаха. Очень много клинчует. И, конечно, хотелось бы, чтобы рефери почаще разнимал боксеров, потому что Ростик хочет боксировать. Он, он идет вперед, он агрессор. Но вот этого не хочет Мухаммед. Сесалах, ты знаешь, четвертый пятый раунд начинает им голову выставлять на встреч супернику, что так уж не дуже то и приемно, ще и борьбу демонстрирует. Но тут ничего такого не было. Пошел Ростик вперед. Через то, что Ульга из правшой. О, сейчас слева проходит туда от Ростика. Хотелось бы, чтобы разлил свою атаку. Но снова таки этот осьминог. Я не знаю, как его еще назвать держит, заплетает просто своими щупальцами у нашего атамана. Слава Украине! Героям! Слава! Луна о палате спорта. И Архипенко, разумеет. Да и будем указать, что есть час у Архипенко для того, чтобы выиграть. И все на это сподіваються. Ну что, минута, минута остается до конца последнего поединка. Супер тяжелый вес, напоминаем, для тех, кто присоединился. Ростислав Архипенко идет вперед. И делает все для того, чтобы все-таки вырвать победу в этом противостоянии. Посмотрите, как он до последнего атакует. Но... Ты защилю, блядь. Еще чужой, его не залишает. Ну а что делает у нас Сала? Ну за что давать ему победу? За то, что клинчует и вяжет. Еще 30 секунд. Ростику. Ну можно еще покласти суперника. Идея. Идея Архипенко вперед. Ну ничего он робит робот, суперный. Да, но ну, во всяком случае, в пятом раунде он ничего не делает. Конечно, предыдущие раунды он выиграл не так уверенно, как это на карточках. Судей. Помним, что разногласия там у тех, кто судит. Но, к сожалению, они видели победителем. Но мы все-таки дождемся официального оглашения результата. Очень интересно, как этот пятый раунд оценили судьи, в котором, я думаю, никто не будет э, спорить. Крынец выглядел превосходно. Повторы также это доказывают. Да, возможно, конечно, в действиях Архипенко сказалось, в общем-то, долгое отсутствие таких серьезных боев. Соперник-то действительно непростой. Нужно было время Архипенко для того, чтобы адаптироваться. Если бы бой был подлиннее, если бы в формате АПБ они боксировали, там, где формула поединка будет 8-10 раундов, а то там Архипенко имел все шансы на победу. Только было начал перестраиваться, нашел ключи в защите соперника, но слишком поздно. Махамед Салах. Да, раз, разногласным решением э, судей. Победу одерживает Мохаммед Сала. Вы слышите реакцию зрителей? Она понятна, очевидна. Но в любом случае, что сделаешь? Поражение.